Всем привет, дорогие друзья! Сегодня буду стирать обувь на такой же новой машинке. У меня там две пары кроссовок. Вот так поставим. Сейчас насыплю порошок. Блин, что-то вот ласкиватель насыпал порошок. Там чуть-чуть случайно. Ничего, может, я уберу там. Сейчас я это... нормально так. Давайте сейчас будем смотреть, как урежем ставить. Так, синтетика. 40 градусов. Ну, я думаю, что так будет. Вот когда без воды там помпа работала, вообще как тихо. Что там такое? Там сканируется или что там? Или взвешивать белье. Ну, скорее всего, это взвешивание. Все, начался запуск воды. Вода там потекла, мне кажется. За фонариком приду. Вот этот включился генератор для закрепления пены. Вот.
открыться. Это что у нас? Подошву сняли, если что там. Бьются типа как. Это ж сильно там. Блин, открылась эта крышка фильтра. Потому что я случайно, хрен знает. Сюда будет. Я не знаю, побьется стекло или нет, или не побьется. Ощущение, что выбьется или, наверное, вообще прочно это стекло.
Хорош. Набьется в стекло. Думаю, не сильно так вот бьется. Пена еще делается. Короче, стирается вот. Скорее всего, уже буду продолжать снимать, когда уже наступит слив. Снимаю продолжение. Смотрите, как скачет, да?
Транспортировочные болты сняты, заранее говорю. Все ванной. Ни хрена себе. Надо будет только ножки там подрегулировать. Ну да, когда стиралку там установили, то не подрегулировали ножки. Стирается. Вот здесь там как бы не отрегулировались ножки.
регулирую ножки. Там уже все стерлось. Что надо... Вот так вот. Извините, пожалуйста, то случайно как бы это самое типа как и... Все, ножки отрегулированы. Вот, вода начала сливаться. Вот так уже отодвинуто. О, теперь нормально.
понятно. Последний палец. А почему надо постепенно воду заливать? Вот как это шланг делается, да? Видели, как дернулись? Надо при заливке только. Минут. Ну, глазкание вообще только постепенно так вот набирается.
сюда слив поступает. Включился на финальный отжим. Ну что-то при стирке таких звуков не слышал.
думал, что так вот будет.
Вот так выключилась. Серьезно. Так, ладно. Наверное, это стерлось уже. Или нет? Поставлю на сушку. Так вот. Всем пока.